Здравствуйте, меня зовут Томашова Дарья, я директор компании «Сибирский завод». Более 15 лет мы на российском рынке, а последние 8 лет мы открыты как одно юрлицо «Сибирский завод». Это говорит о том, что нам важна наша репутация, мы производим качественный, классный, крутой товар и специализируемся на этом. У нас в компании целый штат проектно-инженерного отдела, который с самого основания с нами, и мы специализируемся на изготовлении как стандартных, так и индивидуальных проектов паровых каминов. Я являюсь мамой 2 сыновей и могу сказать точно, что установить паровой камин в детской – это будет классное, безопасное и очень полезное и правильное решение. Паровой камин полностью безопасен и экологичен, его можно трогать. В полной безопасности вы можете оставить своего ребенка с камином и даже забыть про него на какое-то время. Настолько увлекательно и интересно ему будет с ним находиться. В наших паровых каминах мы не используем галогеновые лампы. Выдувание пара происходит за счет воздуха. Это значит, что вашим деткам будет максимально безопасно. Для деток это потрясающее время. Можно самому менять подсветку, звуки природы, настраивать высоту пламени. Производимые нашим заводом паровые камины имеют низкое потребление за счет того, что у нас отсутствуют галогеновые лампы. Например, данный метровый камин потребляет всего лишь 100 Вт. Кто переживает за безопасность детей и животных, очень рекомендуем паровой камин. Он полностью безопасен, работает на воде. Приобретайте безопасный, крутой, стильный паровой камин у проверенного годами производителя «Сибирский завод». Обращайтесь к нашим высококвалифицированным менеджерам, они подберут камин, который будет устраивать вас по всем параметрам. Контакты в описании под этим видео.